Уж так сложилось, так уж повелось, что в День защитника Отечества мы вправе поздравить всех мужчин тем, что пришлось и не пришлось отдать свой долг державе. Ты не служил, но знаю точно я. Приди беда, ты встанешь на защиту, не побоишься смертного огня за тех, кто дорог. Раздумывались в битву. Так пусть же не настанет день такой, пусть будет мирным небо над страною, а те, кто служит, пусть придут домой, не опалив души своей войною.